ставьте лайк и подпишитесь на канал, если вам понравится мой контент. Что, откуда будете? Да, мы откуда? Мы с великой России откуда мы еще Самая, самая лучшая страна в А в, чем, Россией. а в чем она великая? Во всем. У вас смартфон какой? Ха. Смартфон. Ну, который, который могу себе позволить. позволить. Такой есть. Ну, смартфон. какой вы себе позволили? Назовите мне модель. Mm, сейчас Я скажу. GT Note 2. Yeah. Я покупал no -2. еще его лет... года три назад. А, а два, два года назад. То есть китайский смартфон. Операционная система Android. То есть нет, они... Я могу купить iPhone, но я, я понял. Говорю. Но операционная система, на нем стоит Android, американская. То есть Россия здесь невеликая. Летим дальше. Компьютер у вас дома есть? я его Продали нет, компьютер. Но у вас был компьютер... Нет, не, знаю, Или, не <расив> потому, понимаешь, я просто... Компьютер. Компьютер. Вопросов не нету. Компьютер у вас был... Получается, там, скорее всего, э, сам комп собран со всех стран мира, но Россия в этом не брала участие. Операционная система Windows. Операционная система Windows это Америка. Тоже Россия да. здесь ни при чем. Автомобиль у вас а, какой? Нет, нет американские технологии, технологии китайский сборка. Как, да, как да, да, жизнь. да, да. То есть как Россия. Жизнь, да. То есть здесь также да, величия да. российского нету. Так, автомобиль какой? У меня нет автомобиля, я не я, автолюбист. Я, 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 я. Ну ладно, ну по статистике Российской Федерации все-таки не вас лидирует, вот. а лидирует западные. И более автомобили очень дорогие сегодня. Ну вот. слушай, я тебе говорю по статистике. А, а, кстати, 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 знаете, знаете что? что? В, России в России самые дорогие автомобили в мире. В мире самые дорогие автомобили. И, То есть в Америке, в Америке можно намного дешевле купить машину, в чем в России. Вы знаете об этом, да? Потому что в Америке у людей заработок намного выше. Они могут себе боль... понять. Потому, потому, потому что санкции, Санкции. санкции, санкции. Да. В Америке школьник 18 лет за 2 месяца заработает себе на тачку. Там цены намного выше. В связи ну, чего там... и автомобили дешевле для людей. Да. Вы не можете себе... Подождите, величия также нету на автопроме в России. У да. вас есть... вас вот, но он не лидирует, лидирует западные страны. Здесь также у нас получается величия нету. Назовите мне, в чем величие России? Ну, мне часы есть, но это Величие не российское. Телефон не российский, ноутбук не российский. Ну, потому, а знаешь, почему величие? А Потому, что, мы мы гордимся своей страной и любим А величие в чем? И, никто нам не указывает. А никто я я тебе не указываю. Величие в чем? И никто нам, и никто нам не может диктовать, что нам делать и что нам... Понимаете? Как? Ну, санкции... Понимаете? Подождите. Вы говорите, я, никто... Нам указ, нам указ только наш президент. Вы говорите, Мы никто наладили. не диктует. А санкции, когда... Де... Смотрите, санкции наложили. Конечно, санкции. Хорошо, смотри, вопрос. Ты говоришь, нам никто не диктует. Тогда вопрос-ответ. Если ваш Путин решает сам все, вот почему тогда, в момент, когда наложили на Но новосанк... вас Подожди, подожди. подожди. Может, а я вопрос у... себе хочу задать. Смотри, Нет. если вы решаете все сами и никто вам не указ, почему тогда после того, как ввели санкции, цены на автомобили у вас выросли, они стали еще а дешевле? Потому что, потому что, потому что мы не можем, мы можем это контролировать. То есть получается, санкции вам диктуют? А Не, ну подожди, цена на автомобиле выросла в космических цифрах. Выросла. Косм, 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 на автомобиле, да, да. космический. То вырос, есть да. диктует кто-то вам цены. Ну, что туда, да, что туда. А диктует доллар. Потому что автомобили, которые едут за границей, вам нужно за это платить в долларах, а в середине государства продаете за рубли. Доллар диктует. Ни юан, ни рубль. То есть за границей. Получается, диктует. Тогда в чем величие, если даже и здесь могут вам диктовать? Ну, зато, зато, зато. Мы сами себе хозяин. Мы, чего хотим, хотим для этого? От, от, в отличие от вас, украинцы, которым вам диктуют, что вам нужно делать. Понимаешь, что да об этом то есть получается, когда вам говорят, вы не будете продавать газ там в Польшу, вот, давайте вы его не хорошо, продаете. Нет, подожди, хорошо, подожди, нет. подожди, секундочку. Нет. Когда подожди, вам говорят, что понимаю. вы не будете этого делать, вы этого не делаете. То есть это вам диктуют. А не вы сказали, а мы не будем. Давайте скажу. Давайте скажу. Давайте скажу везде есть плюсы и везде есть минусы. Во всех ситуациях. Но и ты чуть-чуть, чуть... понял, ты перегнул чуть-чуть палку с величием. Очень сильно перегнул. Потому я... что... да, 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 может быть перегнул. Слушай, может, -то -то... а самый простой вопрос. Вот смотри, покажи мне что-то, что сделала Россия, чем ты пользуешься в течение дня. У себя дома. Что-то, что Россия да не сделала. Не да не важно. Не, да не, важно. не важно. А ничего нету. Вот ты нет. еще... ты, ты, ты чувств чувствуешь все все? Смотри, я, я закончу то, что я говорил, потому что ты сразу переводишь тему. Если зайти до россиянина и забрать все, китайское, западное, американское, он будет сидеть голый и без трусов. Знаете, знаете что в, проблем, в, проблем, чем? в чем ваша проблема? В чем? Чем? Именно украинцев. В чем? А вы хоть сами что-то создали? Вы, вы сами что-то создали Что-то сделали? Отвечу тебе, без вопросов могу ответить. Смотри, ну, я, когда, я когда сажусь, вот я еду в какой-то соседний город, еду на автобусе, который был произведен в Украине. Вы смотрите, вы смотри. смотрите все Украине. А вот, вот это а я вот эти не сделаю. Смотри, я закончу, ты же задал мне вопрос. Вот, ну. Украина, например, лидирует в... Цифр цифровизации государства Украина является одним из трех государств, я буду рад, где я буду рад, если где можно сделать? сделать большинство государственных услуг в телефоне, не нужно куда-то идти, писать заявление, брать большую папку документов и так далее. Мы даже можем выйти замуж с помощью телефона. Человек садится со ну, молодой человек садится со своей женщиной. И они через телефон даже могут пожениться. Это то, что сделала Украина, и никто не сделал еще никто в мире. Это то, чем я могу гордиться. Я могу телефон, ой, автомобиль купить, зарегистрировать, зарегистрировать да, его я могу. Я буду рад, я, я буду, буду рад, я буду рад, рад я если украинцы поместятся со своими соседями, то бишь соседям. нами. Так выведите войска. Будет. Но, Но когда это, будет. Когда это будет, будет, я не знаю. Выводите войска. Я, я не, не знаю, знаю, когда это будет. Такой, давай, давай хорошего дня тебе, хорошего дня. войска, будет. и величие будет. Что обсуждаете? И... Война политика. Понятно. Задавайте вопросы, обсудим с вами что-то. Я не любитель вопросов, задавать. Угу. Если возникнет, я задам обязательно. Я из Ростова, а вы откуда? Понял. Родом из России, живу в Украине. А где живете в Украине? На данный момент живу в городе Сумы. В России родился, в России родился в Ростовской области, город Донецк. Вот. Позже Нет, жил там. на Донбассе в Украине, в городе Донецк. Тот, который побольше, не Ростовская область. Вот. Ага, и, ага. и в семнадцатом году переехали из Донецка в город Сумы. Понял. Ага. Как вас зовут? Вячеслав. Понял. меня Сармат зовут. Очень красивая и сильная. Соглашусь с вами, Такое сильное, Ух, сила сразу, сила, сила в слове. Да. да, да. Да, да, да. Ну так что, выбрали Украину, что хотите обсудить? Да, может, ну. новости обсудить. Давайте вы обсудим новости, задавайте вопросы. Что за новости вам за последнее время показались интересными? Mm -hmm. Может быть, хорошими? Может быть... Не очень. Ну, вызвали интерес. Что у вас? Интерес, что вызвало. Прилеты по скадам с боеприпасами в Тверской области. Как вам спутниковые снимки уничтожены два полигона? Видел мощно, сильно. Взрывы были, те ночные, такие, каких мы еще не видели. Аж сомневаемся, может, это даже не трое. Может, ракеты какие дали. Какие еще ракеты? Нету никаких ракет. Какие mm. еще? Подождите, какие дроны? Там же, же уламки упали, обломки. Uh, это вопрос веры, скажем так. Ну, а подождите, вопрос вы противоречите официальному заявлению Министерства обороны? Если вы его поддерживаете, то я ничем не, не могу Не, ну вы хотите сказать, сказать, что Министерство обороны Российской Федерации соврало, когда сказали, что все цели были сбиты или же уламки упали по складам с боеприпасами? Мне без разницы, как они там сбивают свои цели. Если а -а -а. они сбивают их так, что уничтожается целый склад, то сбитие это не. Что сбили, что не сбили, Понятно. Понятно. Ну я понял. Ну ладно, слушайте, это такое Ростовская область, все-таки наша родина как вам горящие э, эти хранилища с нефтепродуктами под пролетарском? Да, ну, честно, это не мой бензин, как, бы это. Как Если вы относитесь бензин, к реакции? Как вы относитесь к реакции МЧС? Почему они не отправили туда самолеты и вертолеты для тушения из воздуха? А его нельзя потушить, он не тушится. Что не тушится? Ну, не Какой? Почему в Москве тогда потушили, в Московской области, когда был прилет? Там сразу авиация взлетела и затушили. За сколько? За 8 часов. А в пролетарской две недели горело ж. Ну, это нужно быть но все равно. Так или иначе, не подготовились, и это пошло спустя 10 дней еще и на дома. Слушайте, если вы думаете, что дело не в компетентности, может быть, но я вам хочу сказать, что 50 в одной бочке, там уже 50, по-моему, тысяч. Ä, там 78 <с резервуаров <с было. В одной почке там она пока не догрев, что значит, потушили. Потушили в Подмосковье, тушили. Да. И как эффектно? За 8 часов успели это все сделать. Ну, значит, объем разный. А, Шатная понял, понял. То есть получается... Я знаю, на тот момент, когда его тушили, там говорилось, что его нельзя никак потушить, его не потушить. Не, ну в первые же два дня горело лишь два резервуара после того, как упали э, эти уламки, да, там тоже сбили, и уламки чуть-чуть упали. Попробовали когда-нибудь ведро с соляркой и затушили. Да, причем, ну, вы сравниваете ведро. А вы знаете, и человека... что бочка был... и... подождите, подождите, Вы знаете, что в пролетарске был керосин, авиационный. Это гораздо более э, горючий. Авиационный топ, керосин. керосин загорелся на одиннадцатый день. Не в первый день. Первые два дня нет, горели что, лишь два нет, нет. резервуара. Два. А дальше, дальше. Вот, после следующего взрыва, когда пропали без весе несколько МЧСников и около 50 человек пострадали. Перешло дальше гореть, и там при... уже был уровень сложности самый максимальный, точнее перед последний. Вот, потому что последний был на одиннадцатый день, когда еще раз бабахнуло, перешло на керосин и так далее. То есть в Москве успели за 8 часов сделать, там и авиацию подняли, вот, а в Ростовской области не успели. Не компетентный, наверное. Ну, ну, у меня больше вопросов нету. мы с вами обсудили то, что меня интересовало что такие дела. А как думаете, чем все закончится? Переговорами. Чем это все может закончиться? Переговорами, понятное дело. Переговоры. Ну, понятно, переговоры. Угу. Ну, будем наблюдать. В интересное время живем. В интересное время живем. Все будет на наших глазах. Правильно, да. Вы как за свою малую родину переживаете? За, за Россию? Донецк, Луганск, или за, Россию? Да, за Россию? За Россию? не, За Донецк. Хочу, чтобы туда вернулись украинцы и граждане Украины, которые проживали до прихода России в 2014 году. Уехало там ну, 5 миллионов граждан Украины из этой территории. Уехало. Раньше на Донбассе жило сколько? 7 миллионов 600 тысяч человек. Донецкая плюс Луганская область. Сейчас менее 2 миллионов учитывая понаехавших из России. Ну вот, нужно возвращать народ, возвращать территории. Вот. У большинства людей там остались квартиры, это нужно все обратно. Да, все, да, знаем да, таких Тем более Российская Федерация, она уж придумала себе сказку. Будем останавливать Донбасс, да, там Мариуполь, который а и так далее. А там у нас получается в Ростовской области, как только заезжаешь за Донецк, тот, который граничит с границей Украины, маленький городок, откуда я родом, а там полнейшая дорог нету, деревни полностью уничтожены, вот, ну ничего нету. Там Россия не может ничего восстановить, но решила восстановить Донбасс только уже в Украине. Ну это же местные власти должны. Что должны? Ну как-то этим заниматься. Ну смотрите, город Мариуполь один из самых развитых городов Украины на 2022 год, в которой инвестировало не только украинское правительство и местные предприниматели, но еще контракты были подписаны с Францией, Грецией и Великобританией, где одни там восстанавливали городскую инфраструктуру, вот предоставляли там автобусы и так далее, друг, другие делали набережную, третьи там инфраструктуру, э, зданий возобновляли. Пришла Россия и у... все это все что строилось и Россия что говорит? То есть власти говорят. Это не местные власти, местные властей там по сегодняшний день нет. А это те, которые понаехали по приказу Путина. Вот. Им дали деньги и сказали: восстанавливайте. И восстанавливала же не местная власть, а как это называется? Государственная военная строительная компания Российской Федерации. То есть государство лично давало деньги, у них есть свой проект, как они это будут восстанавливать. То есть они пришли в готовый город. У и туда решили, видели деньги, чтобы якобы ее восстановить Но там, через 60 километров, в сторону Российской Федерации Тот же самый Донбасс, только уже Российская Федерация Туда почему-то деньги не дают не совсем понял вы родом из Донецка Ростовской области вы почему, почему? не возвращаетесь и не делаете свой свое родное место лучше я уехал оттуда коррупция намного <связано> больше чем в Украине вот, какой э, смысл и люди, и люди там другие какой смысл же, было там нет, ничего интересного какой, интересно, какой смысл мне было находиться в стране где вместо меня решают, кто будет депутатом, кто будет президентом, так, кто будет премьер-министром? А не, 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 это вы глубоко. Так а государство зачем восстанавливать, если вы оттуда уехали, вы будущее? Люди, этого которые там живут. Они не хотят, а они они не хотят чтобы к ним порядок пришел. Подождите, подождите, я вас смотрите. Я предприниматель, я вообще родом вырос в станице тоже в области. У -у -у. Я до сих пор там прописан, и мои налоги идут не в город, в котором куча организаций, а идут в мою станицу. У -у -у. Они идут на содержание станицы, уборку, медицину там всякие. Назовите бизнеса. станицу. Называть я не буду, смысла да нет. Посмотрим, Дело посмотрим, в том, что... посмотрим, как ваши налоги влияют на развитие станицы. Назовите название. Да, да. там новый комплекс. Назовите название станицы. Какая еще Коголицкая. раз? Кагалицкая. Кагалицкая. И нет, вот это я это своими я деньгами помогаю да. своему старому месту, чтобы там люди жили хорошо, понимаете? А вы лично что делаете для того, чтобы в Донецке там жилось станица хорошо? Донецкая, И сейчас посмотрим, как город там развивается за счет налогоплательщиков. Вот есть тогда поездка по городу, вот и смотрим. А что здесь? Я не вижу развитого города. Это же город получается такой. Ну да, это, это город, не город. Это не город, это столица, это деревня. Это не деревня. Сколько человек проживает сейчас мы с вами посмотрим? Не знаю, это станица, это деревня, еще раз повторю, это не город, когда Донецк, Это не город, это станица. Так, смотрим население. Я так понял, вы не знаете, что такое Донбасс. Возможно, вы не понимаете понятия самого слова. Ну ничего. Так. Мы сейчас вообще о другом говорим. Какая вам разница, что вы здесь с темы на тему скачете? Вы зачем зачем тему на тему скачете? Слушай, вот что-то у нас куда доходите. Теперь уже там какой то мало, говорит, понимаете. Население. Смотрим, маленький городок, 7 тысяч человек. Это, это не городок, это, это, не не городок. Де... это не деревня. Это станица, я вам сказал. Я то полностью есть, с вами городок. согласен. И по масштабах она ближе к городу, чем ближе к деревне. Так ближе к вот, я... деревне. Я, я, не... я не вижу здесь развития. Правильно. А я вам говорю, что это также часть Донбасса. Ростовская область, Донецкая область, это все Донбасс. Не вся область. Донбасс. Донбасс. Да, да, в да, и вместо того, чтобы восстанавливать свой Донбасс в России, Россия пришла к нам в Украину на Донбасс его. Еще раз я вам его... объясню. Оттуда выберите и восстанавливайте. Почему? Еще раз я вам, вам говорю, налоги. еще раз вам повторюсь, я не собираюсь оставаться в государстве. А что вы тот человек, который ищет место... просто. Решают, кто будет президентом, да. Да Где, это не по статистике каждый, там, иди, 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 каждый видишь, третий там, занимается коррупцией. Ну, Пожалуйста, так и что? Что там случилось? Да. Ты же сказал, что развивается.